О, ви мовите по-польську. Прzepiękne, przepiękne. Мовлю Однако, да. польське. О, вже що, вже що. От это хуй синьмонь хинчма, канчма. А камаржова ген назвали. Грузинский, китайский сейчас звучал. Приветствие. Ну вот видите, давайте так, если я вам сейчас на азербайджанском, на турецком, на итальянском, там, ола, амигос, там, скажу на испанском, вы скажете, что я испанец, что я итальянец. Нет, я полиглот, я образованный человек, нахожусь на территории нашей страны. Хочу вам помочь инвестировать, поэтому давайте мы с вами начнем. Я же вам, знаете, не посылку с Почты России предлагаю. Вот, по ссылке тоже звонить. Слушайте, ну так, подождите, вот вы не мошенник, а схемы знаете. А как такое может быть, а? А как я могу не знать эти схемы, если я работал в этом бизнесе очень давно? Про инвесторов тоже вам могу рассказать. Про инвесторов? А что инвесторы? Вторую подругу мы так спасали тоже. С мужем на пару причем. Списали вторую подругу? Спасали от инвесторов. Она спасали. Сайт даже показала. Даже умудрилась нам показать сайт, вот такой же, который вот у вас, Газинвест, то есть компания, которая даже по сути-то и не существует вообще в природе. Газинвест? Так Газинвест это мошенники, это развод чистой воды. Вот. А я регистрацию-то проходила, как раз там было написано Газинвест. У меня даже эта ссылка сохранена. Правда, она уже не работает, там, но я думаю, что работают уже другие сайты. Видите, мы могли данные ставить где угодно. Но как они попали на партнерские платформы, это уже другой вопрос, согласитесь. Нет, почему? Создаются фейковые сайты, потом доходит до пополнения. Какое-то пополнение вы даете, даже вывести вы даете, а потом все. Человек как будто бы пополняет ваш счет, там, ну не знаю, инвестиционный, брокерский, какой угодно, вообще там по-всякому его можно назвать. А по факту через крипту выводится все это за границу, на Украину или в Украину, как хотите, тут уж как удобно. Для меня и так правильно. Понял вас, Мария Марковна. Так вы такая подкованная во всем. А как так? А почему раньше тогда не начали зарабатывать вообще в этом данном направлении? Ну, просто понимаете, то, что я вам сказала, не совсем в жизни правда. Работала я всю жизнь следователем. Поэтому вычислить обман я могу сразу на первых этапах. Так и что мы с вами будем делать, Мария Марковна? Ничего, я вас разоблачила, все. Мне больше ничего не нужно. В смысле? Как это разоблачили? Так. Центробанк вот с такими эмблемами звонит. Даже не дал договорить, о, бедолага.